Я хотел позвонить, но боялся услышать одни гудки. Я боялся, что ты просто не ответишь, как не отвечал на твои звонки я, когда ушел. Хотя прекрасно понимал, что ты переживаешь, не зная, где и что со мной. А может, ты просто стер мой номер и не знаешь, кто тебе звонит? Но от этого мне еще страшнее. Хорошо помню тот день, когда ушел. Я такого наговорил тебе. Прости. Прости. Думал только о себе. Мне было все равно, я хотел жить. Я думал, что это и есть жизнь. Я знаю, что сделал тебе очень больно. Не знаю, сможешь ли ты простить. Не рассчитываю на многое, просто знаю, что мне некуда больше идти.